Дорогие мои зрители, я приглашаю вас на наш телеграм-канал, на котором я отвечу на все ваши вопросы. Там я выкладываю молитвы и ритуалы на все случаи из жизни. Рассчитаю ваш лунный день рождения и ваших святых покровителей. Также у нас есть канал с проверенными рецептами «Народный лекарь» и тематический канал «Обереги и защита». Кто захочет поддержать канал, будем очень благодарны за помощь. 17 февраля православная церковь почитает преподобного Николая Исповедника, игумена Студийского. Жил он в IX веке. Родился он в селении Кедония на острове Крите в христианской семье. Когда Николаю исполнилось 10 лет, родители отправили его в Константинополь, в Студийский монастырь. При монастыре мальчик учился в училище. Когда он его закончил, в 16-летнем возрасте Николай постригся в монахи. Очень быстро он дослужился до сана священника, но в это время начались гонения на христиан. В служении Богу Николая ничего не останавливало, ни аресты, ни темницы. Преподобный Николай продолжал распространять православие среди людей. И за это Бог дал ему чудесные способности исцелять людей от болезней. После смерти в 868 году этот дар обрели его мощи. Николая Исповедника называли целителем. Ему молятся об исцелении поджелудочной железы и желудка. Молятся, у кого проблемы с желудочно-кишечным трактом. Просят помочь побороть и другие тяжелые болезни. Молитва святому Николаю Студийскому на крепкое здоровье. Православие наставниче, благочестие учителю и чистоты. Вселенные светильниче, архиерею богодухновенное удобрение. Преподобне отче Николая Студийский премудре. Ученьми твоими вся просветил еси. Цевница духовная, моли Христа Бога спастися душам нашим. Обращаться к святому можно своими словами. Сначала поблагодарите его за все, что есть хорошего в вашей жизни, а затем попросите о том, что желаете. Как правило, к Николаю Студенному обращаются с мольбами об исцелении. Если человек болен или болеет кто-то в семье, тогда обязательно в день его памяти нужно посетить церковь. Хорошо, если получится отстоять службу и поставить свечу за здравие перед иконой святого. В этот день можно исповедаться и заказать для себя 40 уст о здравии. Считалось, что Николай Исповедник способен исцелить от многих болезней. Наши предки в этот день ходили к знахаркам. Говорят, что заговоры сегодня имеют особую силу. Также день считался сильным для гаданий. Девушки сегодня гадали на любовь, по народным приметам, что нагадаешь, что обязательно сбудется. Это второй день после Сретения, и в народе он считался опасным. Называли его Николай Морозный, Никола Студенный, Николай Студенит, Никольские морозы, Волчий сват, Маковый закат. 17 февраля – это день домашней работы. Хозяйки в домах наводили порядок, стирали, гладили, шили, вязали, вышивали. А мужчины занимались ремонтом, мастерили мебель, чинили поломки. Обычно в этот февральский день очень холодно. А если 17 февраля ветрено, то можно загадывать желания, и они обязательно сбудутся. Для этого нужно выйти на улицу и сказать: «Выдыхаю желание, вдыхаю ожидание. Пусть недолгим оно будет, пусть желание быстро осуществится». Если вы просите помощи, чтобы избавиться от безденежья, то ветру скажите: «Ветер могучий, непокорный и неподвластный, остановись на минуту, послушай меня, желание мое исполни. Забери в зиму лютую мои проблемы денежные, отнеси их в самый холод, прикуй льдами, припороши снегом, убери все следы, чтобы они ни ко мне, ни кому другому не вернулись». Ветер поможет избавиться и от одиночества или от каких-то других проблем. Для этого нужно на листочке написать, от чего вы хотите избавиться и что хотите получить. Потом листочек нужно сжечь над свечой, а пепел развеять по ветру. Пока пепел летит, нужно говорить: «От проблемы своей избавляюсь, ни на кого ее не перекладываю. Ветер, подхвати мою беду, перемены в жизнь принеси,
благополучием меня одари. Если в этот день незамужняя девушка загадала себе любовь, то завтракать она должна едой с мужскими названиями: блин, пирожок, пряник, творог. Перед тем, как сказать заговор от болезни, нужно представить свою болезнь в образе темной паутины, мысленно разорвать ее и выбросить, и сказать на ветер слова: «Помоги, сила стихии, забери болезнь, да развей ее там, где никто не бывает. Вдыхаю здоровье, выдыхаю болезнь». В этот день не отправлялись в дальний путь. Считалось, что в дороге будут бесконечные проблемы и неприятности. Но если есть срочная необходимость, то нужно помолиться Николе, чтобы он отвел беду, а после почитать молитву на счастливую дорогу. Такая молитва сохранит от всего плохого. Перед отъездом человека, который отправляется в путь, нужно перекрестить его со спины и сказать: «Иди, раб Божий, имя, по дороге широкой и прямой, по легкому пути, Пресвятая Богородица, молю Тебя, проводи, имя. Все беды и проблемы от Него в дороге дальней отведи. За дорога, возьми у раба Божьего имя печаль, а ему взамен удачу и счастье дай. Ключ, замок, язык. Аминь». На этот день есть свои запреты. 17 февраля нельзя бриться, стричь волосы или обрезать ногти. Считается, что можно укоротить себе жизнь. Нельзя в день Николы Студеного ходить в баню. В этот день строго запрещено охотиться и ловить рыбу. 17 февраля нельзя надевать красную одежду. В этот день строго запрещено охотиться и ловить рыбу. По лунному календарю сегодня 19 и 20 лунные сутки. Луна убывающая и находится в знаке Весы. Совет, который дает Луна: обойдитесь в этот день без экспериментов. 19-й лунный день длится до 23 часов 47 минут по московскому времени. Символ 19-го дня – паук, сеть. Это колдовской магический день, день обольщений. У людей проявляются стрессы, недуги, снятся кошмарные сны, обостряются психические заболевания, страхи, возможно расщепление сознания, депрессия. У людей с неуравновешенной психикой возможны резкие обострения. Категорически запрещено заключать в этот день браки. Постарайтесь ограничить круг общения и не встречайтесь с теми, кто любит скандалить и раздувать ссоры. То же касается и телефонных разговоров. Сегодня не нужно связывать себя обещаниями, в том числе и долговыми. Они могут превратиться в сеть, в которой легко запутаться. Взвешивайте каждый свой шаг и с осторожностью относитесь к чужим идеям и предложениям. Они могут оказаться ловушками. Нельзя начинать сегодня важные дела, проводить финансовые операции, отложите поездки, не поддавайтесь панике и депрессии, не берите взаймы и не отдавайте долги. Не занимайтесь вопросами недвижимости, юридическими делами, отложите парикмахерскую и косметические процедуры. Сегодня не зовут деньги и не проводят денежные ритуалы. Это хороший день, чтобы очиститься от привязанности к прошлому и от зависти. Для этого утром смешайте полстакана молока и полстакана воды и умойте лицо, омойте руки и скажите: «Снег бел, бел мел, бело молоко, чиста бела моя совесть. Зависти мне, рабе Божьей, имя не знать, зубами не скрежетать, честные деньги мне получать, от зависти худой и злобы темной отрекаюсь, отрекаюсь, отрекаюсь. Аминь». По солнечному календарю сегодня 5-й солнечный день. Счастливые числа этого дня 5, 24, 29 и 60. В этот день благоприятно молчание. В 5-й солнечный день надо прощать, примиряться. Если к вам человек пришел с примирением, миритесь, а не усугубляйте ссору. Нельзя сегодня повышать голос ни на кого. Нельзя бегать и что-то ускорять. Завтрак в этот день должен быть плотным. Сегодня нужно пить поменьше воды. Основные продукты на этот день – каши, хлеб, сдоба, сухарики, сушки и любые мучные изделия. Не рекомендуется надевать одежду красного и зеленого цвета.
Очень хорошо подходят любые постельные оттенки. Сегодня у нас понедельник, и находится этот день под покровительством Луны. Понедельник считается вообще сложным днем, а этот понедельник сложный вдвойне. Поэтому, как только проснетесь, умойтесь холодной проточной водой, посмотрите в зеркало и 3 раза скажите: «Как вода по лицу стекает, так и беды ко мне не пристают. В понедельник умываюсь, в удаче купаюсь, счастье привлекаю. Водица студенная, мысли трезвые, нет места печали, есть время делу». Дайте воде стечь по лицу и не вытирайтесь полотенцем. Начало недели важно провести с осторожностью. Не планируйте ничего нового, особенно если дела связаны с деньгами. Не нужно в понедельник давать деньги в долг, иначе всю неделю у вас будут просить взаймы. Кроме того, долги могут и не вернуть. В понедельник деньги не пересчитывайте, чтобы не остаться с пустыми карманами. Отложите крупные покупки. Все, что вы купите в первый день недели, может поломаться, и деньги будут выброшены на ветер. В понедельник с утра, прежде чем приступить к домашней работе, а также выходя из дома, шепотом скажите: «Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь». Господи Иисусе Христе, Пресвятая Богородица, все преподобные отцы и мученицы, спасите, благословите. День сегодня сложный, поэтому я расскажу, как защитить дом и всю семью и закрыть на 7 замков все беды. Для этого нужно зажечь 7 церковных свечей, закрыть глаза и представить, как ваш дом обволакивает прозрачный кокон чистой энергии. Мысленно растяните его над каждым членом семьи, создавая таким образом особое защитное поле. После этого 7 раз скажите: «7 крестов защиты наложу на себя, свою семью и дом, очаг. От Духа Святого, от Господа нашего, от Сына Его Иисуса, от Богородицы Великой, жизни порочно давшей, от ангела-хранителя своего, неотступно следующего за мной. От заката до рассвета крест накладываю, от земли до небес. Закрыли кресты все входы от нечистого, скрыли нас от лукавого. 7 замков на дом наложу, от беды его закрою, силы защитные дам для покоя и комфорта нашего. 1 замок от беды, 2 от напасти и бездолья, 3 от слез пролитых горьких, 4 от воровства черного, 5 от бедности, 6 замком закроюсь от болезней, 7 все пространство замкну. Замки объединяю, ключ един Богу вверяю. Высшие силы нас охраняют, несправедливость изгоняют. Верую в справедливость, помыслы добрые душу открываю. Аминь. Молятся в первый день недели самому известному и почитаемому Божьему посланнику Архангелу Михаилу. Великий архистратиже Божий Михаиле, победитель демонов, победи и сокруши всех врагов моих, видимых и невидимых, и умоли Господа Вседержителя, да спасет и сохранит меня Господь от всех скорбей и от всякой болезни, от смертоносной язвы и от напрасной смерти. О великий Архангеле Михаиле, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иконы Владимирская и Неопалимая Купина охраняют рожденных с 21 января по 20 февраля. Оберегает их праведник Афанасий и Пресвятой Кирилл. По гороскопу родившиеся в это время Водолеи. Значение знака – человек, держащий 2 сосуда – живой и мертвой водой. Этот знак зодиака олицетворяет собой изменения и испытания. Растение-оберег для Водолеев – ананас. Носите с собой его изображение. Оно защитит вас от несчастных случаев и неприятных неожиданностей. Усилит защиту золотой перстень. Носите его по четным числам на среднем пальце правой руки, по нечетным числам на четном пальце левой руки. Водолею стоит обратить свое внимание на эти годы жизни: 12, 22,
24, 32, 42, 48, 50, 64 и 72. Стоит отметить, что каждая из этих чисел делится пополам, а значит цифра 2 – ваша счастливая цифра. Не забывайте эти года, они помогут вам изменить вашу жизнь к лучшему. Цвет, который приносит удачу водолеям – серый, серебристый, голубой. С 16 по 22 февраля на свет появляются феи. Эти создания принадлежат к другому миру. Но несмотря на это, они притягивают к себе невероятное богатство и власть. Родившимся с 9 по 18 февраля покровительствует дерево каркас южный и дарит им интеллигентность и оптимизм. Цветок, родившийся с 11 по 20 февраля, красавка. Это привлекательное, но смертельно опасное растение. Цветок дарит им прямолинейность. Этим людям совсем не свойственна деликатность. Камни водолея – обсидиан и сапфир. Именины сегодня празднуют Александр, Кирилл, Анна, Алексей, Николай, Федор, Борис, Иосиф, Аркадий, Сидор, Иван, Дмитрий, Андрей, Сергей, Георгий, Василий, Серафим, Остап и Мефодий. Те, кто родился в этот день, прирожденные лидеры. Упорство и трудолюбие такого человека не остаются незамеченным и помогает им успешно строить карьеру. У них счастливая судьба. Им покровительствует Николай Исповедник. Как талисман им подходит турмалин. Турмалин символизирует любовь и верность. Камень помогает сохранить любовь, спасает от неудач. Турмалин подарит хозяину удачу и успех во всех начинаниях. 17 февраля – это день бойца. В этот день рождаются люди, которым необходимо отработать кармические долги. В их жизни возможны взлеты и падения, козни врагов, но и поддержка друзей. Если они не изберут путь одиночества и не потеряют веру в себя, то смогут преодолеть все неприятности и проблемы. Родившиеся в этот день любят находиться в центре внимания. В компаниях они охотно знакомятся с лицами противоположного пола. Для них не важен социальный статус партнера. Такие мужчины и женщины избегают долгосрочных отношений. Они предпочитают короткие романы, наполненные любовными приключениями. На создание семьи решаются уже в зрелом возрасте. Браки бывают слишком требовательными ко второй половине и детям. Благодаря творческим задаткам и развитой фантазии эти люди часто выбирают профессии, связанные с искусством. Деловая хватка позволяет им успешно развиваться в бизнесе. Рожденные в этот день заводят крепкие дружеские связи, но не все их приятели мирятся с их прямотой и желанием говорить правду. От природы они наделены слабым здоровьем. Им следует более внимательно относиться к состоянию своего организма и в случае недомогания обращаться за медицинской помощью. Совет рожденным 17 февраля. Не отталкивайте близких людей и работайте над своим характером. Если вам понравилось видео, поставьте нам лайк, поделитесь с друзьями в сетях, а чтобы не пропустить новое видео, жмите на колокольчик.